Якщо ви працюєте в офісі, у вас сидяча робота та вам набрид біль у спині, оздоровчий центр хребта та суглобів Еспіна пропонує єдине вірне рішення. Оздоровча програма для офісних працівників допоможе вам за обідню перерву не тільки позбавитися болю, а й запобігти розвитку серйозних захворювань хребта та суглобів. Я пришла с проблемой позвоночника. У меня болел грудной и поясничный отдел позвоночника. Да, так как у меня работа сидячая, я работаю финансовым директором на предприятии. Было утром, вот я утром встаю, а у меня просто очень сильно болит э, позвоночник, я не могла встать. Отнимались ноги. Я услышала о том, что существует этот центр, он только открылся в феврале месяце. Я пришла сюда с марта месяца и начала ходить. И я вам скажу, что март, апрель, май, июнь я практически стала здоровой. Я в июне месяце, у меня просто прошли все боли, у меня прошла спина, я чувствую прекрасно. что входит в оздоровительную программу для офисного сотрудника? В оздоровительную программу для офисного сотрудника входит специальная суставная разминка и занятия на тренажерах по методу кинезиотерапии. А возможно ли за 40 минут полностью разгрузить все мышцы? Да, безусловно, возможно, потому что в течение рабочего дня особенно при сидячем образе жизни, наши мышцы устают, утомляются. Наши специальные упражнения помогают не только разгрузить позвоночник и мышцы, а также улучшить кровообращение. Человек сразу получает облегчение и получает прекрасное настроение. Это своего рода является профилактикой ко многим болезням, таких как остеохондроз, сколиоз и многих других. В больших городах люди преимущественно имеют сидячий вид работы, будь то водитель или офисный работник. Скажите, пожалуйста, как такой вид работы влияет на организм? Сидячая работа – это бич опорно-двигательного аппарата. Неработающие мышцы, неработающие суставы, к сожалению, платят нам ну, такой коварной монетой. Мышечная не атрофия, естественно на пользу не идет ни одному человеку. Неработающие суставы приводят к ограничению подвижности, контрактурам и так далее появляются болезненные, дискомфортные ощущения в спине, в нижней конечности. И, в общем-то, мы, учтя все эти, так сказать, негативные стороны этого вопроса, разработали систему, ну, так называемой, быстрой офисной реабилитации этих больных. Специальные упражнения, специальные тренажеры позволяют человеку в течение, там, 35-45 минут реабилитироваться, в плане, так сказать, адинамического ведения жизни в процессе работы в офисе, длительной езде в автомобилях и так далее. центрі хребта та суглобів спіна – це те, що буде підіймати вам настрій, підвищувати жизненный тонус та дарувати заряд енергії на кожен день.